Добрый день, дорогие друзья! Меня зовут Эверстов Максим, и я рад приветствовать вас на интеллектуальной передаче «Эрудит». Эрудит– образованный, начитанный, интеллектуальный человек, который знает ответы практически на все вопросы. Так это или нет, мы узнаем сегодня благодаря нашим гостям, которые поборются за звание этого человека. И сегодня в студии телеканала «Якутия-24» у нас два ученика школ. Это Анастасия Федорова, которая представляет 15-ю школу города Якутска, и Степан Мигалкин, который учится в Центре глобального образования города Якутска. Мы узнаем сегодня, насколько хорошо они знают школьную программу и вне ее. Вопросы будут очень разные. Прежде чем я расскажу про правила, давайте познакомимся с нашими участниками. Анастасия, начнем с вас. Есть ли у вас какое-то хобби? Да, у меня есть хобби, я занимаюсь волейболом уже 2 года. И приносит ли это вам радость? Да. Можем сказать, что вы идете к какому-то профессиональному уже изучению волейбола? Наверное, это больше для себя, чем для профессионального. Ну, то есть у вас будет небольшое преимущество перед Степаном, будете быстрее нажимать на кнопку, а возможно, Степан так же, как и Анастасия, находится в хорошей физической форме. Настя, расскажи немножко про свою семью. У меня маму зовут Федорова Елена Анатольевна, папу Федоров Федор Федорович. Мой отец работает сам на себя, мама ведет его ИП. У меня очень дружная семья. У меня есть младший брат и сестра. Сестра учится со мной в одной школе, брат уходит в садик. Все, наверное. Может быть, ты уже думаешь о том, чтобы войти в семейный бизнес, судя по всему, у вас там такой семейный подряд. Нет, я не хочу входить в семейный бизнес, я хочу поступать на тележурналистику. Это входит в мои планы, наверное. И потом тоже стать коллегой, вести передачу, может быть, увидим тебя в новостях, да, еще где-нибудь. Наверное. Или спортивным, может быть, ты будешь корреспондентом. Тоже возможно. А как обычно ты проводишь время с семьей свободное? Ну, мы можем ездить на дачу за город, либо кататься по городу с мамой, по магазинам ходить. Шопинг. Да. Понятно. А можем ли назвать тебя отличницей? Наверное, да. Да? Да. И какой твой любимый предмет, если не секрет? Математика. Математика? Да. Так, то есть в этой рубрике сегодня для тебя проблем не будет. Думаю, да. Отлично. Степан, расскажи, какой у тебя любимый вид спорта? Футбол. Футбол. Однозначно. Хорошая реакция? Да. Сегодня мы на это посмотрим. Но что-то подсказывает мне, что ты еще в компьютерные игры любишь играть. Да. Да? Какая у тебя любимая компьютерная игра? Counter-Strike 2. Играешь с друзьями на свободное время, да? Да. В хорошей форме ты находишься? Или только начинаешь подниматься Я в по рейтингу? хорошей форме, я лучше друзей играю. Лучше друзей играешь? Да. На чемпионат какой-нибудь не думал поехать? Нет, Пока что. пока Но что. может быть, если ты станешь известным киберспортсменом, Настя снимет про тебя сюжет и будете говорить, что вот когда-то мы начинали на передаче «Эрудит». Да. Какой любимый предмет в школе? Физика, наверное. Физика? Да. Молодец. У нас сегодня будет не физика, но рядом с физикой вопросы. Но по математике попробуешь отобрать первенство у Насти? Или с математикой есть проблемы? Ну, чуть-чуть могу, наверное. Да? Да. Попробуешь. Хорошо, замечательно. Мы узнали о том, в чем сильны наши сегодняшние участники, чем они занимаются в свободное время. И самое, я думаю, пришла пора рассказать правила. Итак, у нас будут вопросы из разных разделов школьного и не только школьного образования. Если вы готовы ответить на вопрос, вы подаете мне сигнал. Давайте проверим, стукнем. Да. Есть. Сигналы работают. Тот, кто первым среагирует на мой вопрос, тот может ответить. В случае, если ответ неправильный, другой человек может попробовать также ответить. Давайте с вами договоримся, что мы не боимся отвечать. Даже если вам кажется, что у вас в голове какой-то неправильный ответ, попробуйте, потому что интуиция порой бывает быстрее и лучше нас. Тот из вас, кто выиграл и проходит дальше, столкнется с участником из следующей двойки когда-то. У нас будут 4 пары игроков, в полуфинале у нас будет 4, потом, наконец-то, в финале 2 самых сильнейших. Я, конечно, желаю, чтобы это были вы. И Спасибо. в конце тот, кто побеждает, получит замечательные призы. Спонсорами нашей программы, которую выделили
призы сегодня являются компания Ростелеком, которая предоставит годовую подписку на Ростелеком лицей, а также Северо-Восточный федеральный университет имени Максима Кировича Амосова, который подарит победителю квоту на обучение по программе дополнительного образования на выбор. Я думаю, призы более чем замечательные. Ребята могут уже сегодня подумать о том, что прорваться в финал ради таких призов. А сейчас я предлагаю приступить к нашему состязанию. И для начала это будут несложные вопросы на логику. Прислушайтесь еще раз к своей интуиции, к своим знаниям, полученным в школе и от родителей. И давайте приступать. И поехали. Какой камень лежит на дне моря? Мокрый. Правильно. У чего, судя по пословице, глаза велики? У страха. Правильно. Работник сцены, но не артист. Сидит в будке, но не собака. Дирижер. Нет. Очень хороший ответ, но нет. Представляешь, сидит впереди и подает какой-то, может быть, сигнал. Режиссер. Нет. Суфлер. Но вы были рядом. Латинская буква, обозначающая неизвестное в уравнении. Икс. Правильно. Куда не ходят с ненадежным человеком? Может быть. Приключения. Приключения? Ну, рядом. Может быть, родители вам говорили, вот он ненадежный, с ним не пойдешь. Гулять. Как гулять? Ну, неплохо, да. Нет, в разведку. В разведку. По сути, то же самое приключение. И гулять разведка можно назвать разведку и прогулкой. То, чем не удалось позавтракать вороне в известной басне. Сыром. Молодец. Хорошо знаешь эту басню? Ну, раньше читал. Когда-то читал. Да. Античный герой, чье имя стало названием каши. По утрам вы какую можете кашу есть? Гречневая есть, Манка. рисовая есть, а еще? Манка. Но нет такого героя манка. Какой герой у нас есть? Геркулес. Геркулес. Вот, правильно. Идем дальше. Ячейка общества. Ячейка общества. Что? Мы сегодня узнали, что в этой ячейке Настя делает, например. Как эта ячейка называется, общество? Журналистика. Нет. Хобби. Нет. Что это? Журналистика, хобби. Семья. Ячейка общества, семья. Чего? Когда считают цыплят? Есть такая фраза. Цыплят считают... Какое время года? Это узнаем. Насколько вы близки сельскому хозяйству? Когда считают цыплят? Весной. Нет, нет. Не знаю. Как весной? Они Лет. весной только рождаются. Летом? Летом. Нет, весной летом они еще бегают нормально. Осенью. Осенью считают цыплят. Часть ореха, он же снаряд метательный. Что метает? Ядро. Молодец. Идем дальше. Геометрический прибор и головной убор 20 века. Шляпа. Нет, ну... Цилиндр. Цилиндр, правильно. Шляпа. Ты шляпой будешь что-то чертить? Шляпой. Идем дальше. Верхняя одежда, под которой скрывается селедка. Селедка по шву. Шуба. Правильно. Шуба. Какая дата отмечается 31 февраля? Что это за праздник? 31 февраля не существует. Не существует. Хорошо. Сложные были вопросы? Нет. Немножко мы размялись. Я думаю, что вы Да. поняли, по крайней мере, в каком формате будет проходить наша передача. А вам интересный факт. Вы знали, что у России, это в преддверии нашей географической, сейчас будет географическая тема, настройтесь, знали, что в России есть географический центр. Он находится в Красноярском крае, это берег озера Виви. То есть, если вы станете прямо там на берегу, то поймете, что это прямо самый центр России. Итак, география. Надеюсь, вы готовы, пробудили в себе Христофора Колумба и поехали. Назовите самое глубокое озеро в мире. Байкал. Правильно. Был там когда-нибудь? Нет. Хотел бы съездить? Да. Самая длинная река в мире. Амазонка. Правильно. Сколько всего есть континентов на Земле? 7. Нет. 6. 6. Молодец, поторопилась. Спортсменка Настя поторопилась. Самый высокий водопад. Виктория. Нет. Ну, в Южной Америке. На первую букву алфавита. 3, А что? 2, 1. Анхель? Да, Анхель, молодец. Самый высокий вулкан в России. 2 слова. Что-то, что-то. Мгм. Чем открываете дверь?
Вы. Ключом. Ну, А, как называется этот вулкан? Ключевская. Ну, что-то типа того. Ну, Ключевская сопка. Мы Да. засчитаем, ладно, вспомнил, что-то вспомнил. Кто дал ему подсказку, интересно? Дайте мне, пожалуйста, ответ. Самый маленький океан на Земле. Океан маленький. Индийский. Нет, Сев- все, один раз можно стукнуть. М, Море какое-то. Ну, ответ. Самый маленький океан Земли это... Я не помню, как называется. Давай это так, море там два какое-то. слова. Мгм, океан. Океан. Два слова, а потом океан. Тихий это самый большой. 5, 4, 3, 2. Ох, волнуется Настя. Атлантический. Один. Как? Атлантический. Нет. Но был ты, не послушала коллегу своего. Северный ледовитый Ага. океан. Самый маленький на Земле. Как вам географические вопросы? Сложно? Нет. Но ты вспомнила Ключевскую сопку, вспомнила Анхель, но Настя вспомнила Амазонку. Интересный факт. По нему вы догадаетесь, какие дальше пойдут у нас вопросы. Крокодилы не умеют высовывать свой язык, несмотря на то, что они рептилии. Какая дальше пойдет рубрика? Про животных? Про животных? Биология. Биология. Наш следующий блок – биология. И вы готовы? Да. Вопрос первый. Как называется соцветие цветка в семействе сложноцветных? Соцветие цветка. Тут Не еще знаю. название такое. В этот предмет можно грибочки собирать. Корзинка. Правильно. Из какой водоросли получают йод? Эту водоросль сейчас активно употребляют в пищу, в салаты добавляют, консервы из нее делают. Зеленый водоросль. Нет. Морская капуста. Ну, рядом, но нет. Ламинария. Как называется верхняя часть зрительной трубки микроскопа, куда мы смотрим? Не знаю. Первая буква. О, Так. Окуляр. Но рядом крутилось вокруг Насти это слово. Растение, у которого листья падают весной. Сегодня, кстати, день этого растения. Береза. Нет, но буква та же. Первая. Б. Вырвет ли Настя этот ответ? 3, 2, Б. 1. Б. Брусника. Брусника. У нее листья падают весной. И последний вопрос из биологии. Древесина какого дерева используется для изготовления музыкальных инструментов, например, гитары? Какое дерево нам помогает делать гитары? Варианты? Не будем рисковать? Нет. Все, это ель. Теперь вы знаете, что если когда-то вы видите гитару, скорее всего, вы сделали ее из той самой зеленой елочки, о которой поется в песне. Но я так понимаю, биология это сложный для вас предмет, Да. да? Для обоих. Да. Ни математика, ни физика, да, ни волейбол и ни футбол. Можно математику? Она будет. Она будет. Интересный факт, чтобы вы поняли, какая дальше пойдет рубрика. Певцы всегда выглядят и будут моложе остальных. Почему? Ученые выяснили, что люди, которые поют и занимаются этим профессионально, имеют, во-первых, большой объем легких, имеют хороший мышечный корсет и живут чуть дольше, чем другие люди. Так что будем знать, если встречаете певца в своей жизни, возможно, он проживет дольше даже, чем спортсмен. И, наконец, это какая рубрика у нас будет? Музыка. Музыка. Умеете играть на музыкальных инструментах? Нет, но я пела раньше. Вот, может быть, это тебе пригодится. Назовите церковный музыкальный инструмент. Большой, шумный, Церковный. известный. Арфа? Нет, Колокол. нет. Но получается и там в церкви есть этот инструмент. Орган. Орган. Огромный, со всю стену. Не знаю такого. Сколько струн у балалайки? 6. Нет. Как у гитары, что ли? Нет. 4. Рядом, но нет, 3. Так что балалайщики умудряются всего на 3 струнах играть. Это мастерство. Фамилия композитора и пирожное. Такое Фамилия- сухое пирожное. Крошится такое. Раньше было очень популярно, наверное, во времена ваших родителей. Сейчас менее, но она продается. Вот так. Его ешь, она крошится. И фамилия композитора. И фамилия композитора. 4 буквы. Давайте. 1, 2, 3. Бизе.
Безе. Безе. Степан, наверное, даже не слышал про такое пирожное. Нет, это Таким. вообще не слышала. Хорошо. Автор балета «Лебединое озеро». Кто написал «Лебединое»? Чайковский. Правильно, молодец. И название музыкального инструмента, гармоники, а также древнего певца, который сказывал в древнерусской литературе. Есть такой инструмент и есть такой древнерусский певец, сказитель. Баян. Баян. На 0 секунд была быстрее Настя, все-таки пригодилась ей волейбольная реакция. Итак, интересный факт из раздела, я так понял, любимого дальше у Насти. Среди римских цифр отсутствует 0. То есть римляне были настолько идеалистами, что для них 0 не существовал. Проблема нуля для них не была. Все, что есть, все есть, но нуля нет. Так, к математике готовы? Да. Степан, не ударь в грязь лицом. Так, поехали. Назовите наименьшее трехзначное число, кратное 10. Наименьшее. Трехзначное, Наименьшее. кратное 10. 100. Молодец! Настя! Что легче, килограмм железа или килограмм ваты? Они равны, Одинаково. равны. Кто был быстрее? Мне кажется, как будто бы Степан. Что больше? Сумма 11 слагаемых, каждая из которых равно 19, или сумма 19 слагаемых, каждая из которых равно 11? Второе. Нет. Значит, первое. Нет, одинаково. Подумал логично Степан, что первое, но нет. Итак, в велосипедном колесе 20 спиц. Представляем себе колесо. Сколько между этими спицами промежутков? Так, Спортсмены у нас здесь стоят. Ну-ка вспоминайте, сколько, если 20 спиц, сколько пустых пространств? 20. Правильно. С недоумением и сомнением сказала Настя, но оказалась права. Итак, последний вопрос в этой рубрике. Назовите два числа, у которых количество цифр равно количеству букв, составляющих название этого числа. Сколько цифр, столько же и букв. Назовите такое число. 100. 100. Правильно! Можно было сказать 100, а можно миллион. И там количество букв равно. Все-таки Настя вырывается вперед здесь, как и говорила, в математике она сильна. Математика, хотя и царица наук, но дальнейший факт подскажет нам, что есть предметы, которые древнее, и предметы, которые изучаются в школе с таким же интересом. Во времена Древней Руси стрекозами называли кузнечиков. О каком предмете? История. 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 Как вам история в школе? Хорошо. Задержал дыхание Степан. Нормально. Судя по всему, Не, историю люблю, но урок скучный. историю любишь, но урок скучный. Так, Настя? Ну так. Компромиссно, да? Да. Где-то, как-то, что-то. Итак, 5 вопросов. Приготовились? Поехали. Какие символы власти вручались царю при венчании его на престол на Руси? Купол. Купол? Купол. Над ним купол, как сыр надевали. Так. Нет, купола. Степан, Повторите вопрос. какие символы представим, что ты царь. Ага. Вот тебя посадили на престол. Что тебе дают в руки? Палку. Ну, палку, этот шарик. Палку и шарик. Я не думаю, что мы засчитаем. Это держава и скипетр. Но ты назвал, по сути, правильно, палку и шарик. Назовите последнего представителя династии Рюриков в России. Иван Грозный. Правильно, молодец. Не опозорила учителя истории своего. Как звали княгиню, которая жестоко отомстила за смерть мужа целому племени? Я помню сейчас. Вот мы и узнаем. Так. Степан пытается что-то сковырнуть в мозгу своем. Как звали эту княгиню? Она жестоко отомстила за то, что ее мужа уничтожили. 3, Настя. 2. Я не помню. Ольга, по-моему. Да! Ольга. Молодец, Ольга, правильно. Вообще. Как называлась повинность крепостных крестьян, когда они были вынуждены работать на феодала за землю? Вторая буква алфавита. Так. Ну,
Там такие ходили крупные. Повинность Да. Как называлась повинность крепостных крестьян? На вторую букву алфавита. в... От слова, когда обращались к богатым, говорили: «Эй, ты!» В... И- Варлам... Что? На вторую букву алфавита ты третью вспомнила. А, Слово было барщина. Барщина, Я да. пытался подсказать, Барщина. что есть, да, барин. Ты вот барин. Итак, назовите вторую строчку, первую строчку второго куплета гимна России. Первую строчку второго куплета гимна России. Там что-то с Россия. географией чуть-чуть здесь вопросик такой с географией. раскинулись наши леса и поля. Но это другая строчка, чуть-чуть промахнулась. Степан есть? Не знаю, Россия наша любимая страна. Степан решил дописать немножко гимн, добавил своих слов, но нет, строчка звучала так. От южных морей до полярного края. Я бы сказал, что география, ты где географию в своей строчке нашел, Степан? Добавил, интересно. Факт пойдет, я так понимаю, судя по всему, это пойдет ваша рубрика немножечко, обоих. Масса мячика для игры в настольный теннис всего 2,5 грамма. А столько разных интересных вещей приносит нам теннис, и сколько спортсменов каждый год соревнуются вот этим маленьким мячиком. Какая рубрика у нас? Спорт. Спорт. Готовы? Ура, спорт. Здесь не нужно бегать, забивать, ловить и отбивать, но нужно быстрее соперника нажать на звоночек. Где зародились Олимпийские игры? В Греции. Молодец. Назовите цвета олимпийского флага. Ну, так скажем, назовите тут не цвета, да, а составляющие. Из каких фигур состоит олимпийский флаг? Круга, Кольца. кольца. Сколько их? Кольца. Сколько их? 3. 6. Нет, нет. Позорники. 5 колец. 5 колец. 3, 6. Где-то посередине ответ, правильно, да? Из чего были сделаны первые коньки? На коньках катались хоть раз в жизни? Да. Да. Ну, ваши из чего были сделаны? Внизу. Не знаю. Из железа. Не знаю. Первые, я говорю. Ты думаешь, Да. ничего не изменилось за 1000 лет, Степан? Представь, что твои какие-то там прадедушки катались на коньках, но металла не было хорошего. Из чего были сделаны коньки внизу? Сильный... Не спрашивай подсказку у Насти. Сильный ветер дует, метель, снег, мамонты ходят. И они на чем могут по льду ездить? Давай. 3, 2, 1. Ну, из костей. Внизу вместо металла были кости. Какую удобную обувь придумала американская резиновая компания в 1892 году? Кроксы. Нет, это было слишком легко. Удобная обувь, она меньше, чем кроссовки. Удобная Американская резиновая компания. резина. Степан, у тебя перегрелся мозг или что? У тебя есть какой-нибудь интересный ответ? Если не кроссовки, то какая есть удобная спортивная обувь? А, спортивная? У нас какая рубрика? Спорт. Спорт. А ты думал, что он ты? Давайте. И есть ответ? Нет. Кеды. Кеды. Да, все было Кеды. просто. Последний, 5-й вопрос, который может принести кому-то балл. В какой части футбольного поля стоит голкипер? У ворот. Ну, конечно. Если бы ты не ответил, я бы сказал, вы видите его из студии. Футболист, который не знает, где стоит голкипер. Ну, что я могу сказать? Итак, мы узнали, насколько ребята хорошо знают школьную программу и насколько дружат с логикой. А теперь посмотрим вопрос от 11-классников из СУНС СФУ. Вопрос из литературного мира. Пожалуйста, внимание на экран. Всем привет! Меня зовут Пономарева Диана. Я ученица 11 ВПЛ класса СУНС. И вот мой вопрос. Самым известным баснописцем был Иван Крылов. И в честь другого легендарного баснописца назван прием, который помогает писать басни. Как звали этого баснописца? Перефразирую вопрос, да? Хороший вопрос от Дианы. Что такое басни, знаете? Да. Крылова читали когда-либо? Да. Вот, когда-то давно был другой баснописец, чье имя легло в основу этого приема, когда мы придумываем басню. Какой-то язык. Мгм. Какой язык? Язык. Да. Вот говорят, Крылов стал мастером этого приема. Какой-то язык. Какой-то
Я, например, Эверстов Максим. Эверстов Максим. Может быть, на первую букву моей фамилии. Э, Язык. Не слышали никогда? Нет. Сложный оказался вопрос для ребят. Ну, это был Эзоп. Такой был баснописец Эзоп. А есть прием, который называется Эзопов язык. Теперь вы знаете, когда вам учитель будет говорить, вот, у нас есть Крылов, а вы можете сказать, у нас есть еще и Эзоп. Итак, мы узнали, кто сегодня из ребят носит звание эрудита. Я уже, по крайней мере, понял по подсчету очков. Волнуетесь? Прежде чем мы назовем человека, который больше знает, больше помнит, быстрее реагирует, хотелось бы обоих ребят поздравить с тем, что они молодцы, с тем, что они пришли на нашу передачу. Вот такие чудесные книги «Удивительный Дальний Восток» мы дарим от телекомпании «Якутия-24». Спасибо. А сейчас барабанная дробь и с перевесом в 1 балл 13-12 побеждает сегодня Анастасия. Аплодисменты. Спасибо, спасибо. Прежде чем мы дадим слово Анастасии, Степан, как ты думаешь, игра прошла справедливо, честно? Да, Ты бился как лев, да, но ты проиграл достойному сопернику? да, очень Пожми, достойно. пожми ей руку. Вы еще, я думаю, Поздравляю. когда-нибудь Спасибо. увидитесь, когда ты будешь киберспортсменом, а она будет ведущей теленовостей где-нибудь на Первом канале. Настя, ну слово победителю. Как тебе передача? Мне понравилось все очень. Я даже не ожидала, что я выиграю. Что было самым сложным для тебя? Наверное, по биологии. Вопрос по биологии. Да. Хорошо. Напоминаю, что ты еще будешь сталкиваться с биологией на других наших турах. По правилам, Настя проходит дальше и будет проходить по турнирной таблице. Если победит в следующий раз, то, возможно, мы увидимся в полуфинале или даже в финале. С вами был Эверстов Максим. Мы прощаемся с вами всего лишь на неделю. Наша интеллектуальная игра «Эрудит» ждет новых участников. Читайте книги, любите жизнь. Всем пока!